и И он сказал своем слове, я создам церковь свою. И в Евангелии Матвея написано, Иисус сказал, я создам церковь мою, и врата ада не одолеют ее. Иисус взял на себя ответственность за строительство церкви своей. И он дал гарантию на все века, на все тысячу лет. И за церковь его. Он взял на себя эту обязанность, он положил камень, он ее созидает, и он ее чудесно окончит и возьмет на небеса. И скажет отцу своему, вот люди, за которых я умер, вот люди, которые отозвались на мой призыв и были готовы ради имени моего идти куда только бы я им не сказал. Надо тюрьмы, тюрьмы, лагеря, лагеря, смерть, смерть любовь к Иисусу превыше всего. Я хотел бы сегодня привести некоторые места священного Писания для посвящения этого молитвенного дома. Дорогие друзья, нам надо сделать различие между двумя вещами. Первое. Мы сегодня будем говорить кратко и о одном и о другом. Храм, который мы сегодня будем посвящать, этот молитвенный дом, он построен по воле Божией. Аминь. Амин. Он нужен церкви Его. Он нужен людям. Но есть храм, в котором очень и очень нуждается Господь. Это храм Твоего и Моего сердца. Аминь. Амин. Есть дом молитвы и есть храм. Мы не должны эти два понятия путать или иметь ясное понимание. В начале Библии мы видим, что нет никаких храмов на первых страницах Библии. Обратите внимание, никаких храмов, никаких молитвенных домов, никачего нет. Но храмом была вся земля. И человек общаясь с Богом, это сущность с храма. Человек соединен с Богом, это есть главная идея храма. Потом, когда человечество отпало от Бога, оно искало путей, как бы найти дорогу к Богу и опять воссоединиться с своим Богом и Творцом. Были многие попытки, были многие желания. И вот первый храм, который был построен, я почитаю об этом священное писание. Эта мысль пришла построить первый храм. Прошли тысячелетия после падения человечества. И написано так. И сказал тогда Соломон, 6 глава 2 книга Парагенон. Сказал Соломон тогда, Господь сказал, что Он благоволит обитать во мне. А я построил дом в жилище тебе, место для вечного твоего пребывания. И обратился царь лицом своим и благословит все собрание Израильтян, и все собрание Израильтян стояло так, как бисилось. Все стояли. И Соломон, когда уже был храм построен, он начал именно с, тем, с того, что он благословил людей и сказал четвертый стих. И сказал Соломон: "Благословен Господь Бог Израилю, который, что сказал устами своими Давиду, отцу моему" исполнен ныне рукою своей. Он и было на сердце у Давида отца моего, построить дом имени Господа Бога Израилева. Но Господь сказал отцу моему Давиду, у тебя есть на сердце построить храм имени моему. Хорошо, что это на сердце у тебя. Дорогие братья и сестры, запомним себе раз и навсегда во веки веков. Всякую. Благое дело, которое мы замышляем сделать во имя Господне, Богу это приятно. Никогда не сомневайтесь, когда вы желаете что-то хорошее сделать для Господа. И Давид помыслил в сердце своем. Он не искал советчиков, он не искал пророков, надо или не надо. Но сердце у него было построено. И оказывается, только мысль в его сердце появилась небо зафиксировало, и Бог поставил печать, это мне нравится. Он еще ничего не сделал, никакого строительства, но одно желание, построить храм для Бога. Богу это очень понравилось. Это хорошо, что у тебя в сердце есть, дорогой друг, брат и сестра. Все, что ты хочешь делать для Господа доброе, делай и не сомневайся. И Бог будет с тобой. Это ему нравится. Но Господь сказал Давиду, ты не построишь храм, а сын твой, который произойдет из чрез твоих, он построит храм имени моему. Наши отцы, они желали, чтобы были молитвенные дома. В каждом поселке, в каждом городе, в каждом селении, чтобы были дома молитвы. Если бы были дома молитвы и были верующие люди, мы бы не имели этого кризиса, который сегодня терзает все страны бывшего Советского Союза. Наследие ужасное отправление людей, которые не знали Бога. Правление – это результат очень и очень тяжелый. И уже десятилетия идут, нам трудно выйти из этого кризиса. Но мы верим, что Господь имеет силу исправить эту ситуацию через свою церковь, которая есть свет для мира, и соль для земли. Аминь. Аминь. Через церковь, кто будет молиться о России, те, которые валяются в грязи, те, которые сегодня имеют ум помраченный алкоголем. Нет. У них надо молиться, они рабы. Только трезвый человек, который знает Бога, как знал Давид. Он знал Бога лично. Не через предание Отцов. Давид лично знал Бога живого. Дорогой брат и сестра, и ты, и я должен лично знать, кого ты веруешь, за кем ты идешь, и что тебя ожидает вечности. И поэтому на церковь ложится великая ответственность. Мы в Украине молимся за Украину, конечно, вспоминаем и Россию. Молимся и о России. И сюда идут миссионеры с Украины, чтобы помочь, не для того, чтобы господствовать, а чтобы помочь людям подняться с грязи. Бо человек, он создан образ и подобие Божье не для тяжелой, грязной жизни. Человек создан отображать образ Божий, чтобы он был свят, чист, чтобы он был полон любви, милосердия, и он был счастлив эти несколько десятков лет, чтобы он прожил и достойно отошел в вечность. Поэтому мы с вами счастливы, что имеем Библию, которая нам говорит о третьих истинах. Итак, возвращаемся к теме о построительстве храма. Храм нужен людям, чтобы в этом храме или в доме молитвы, чтобы на прежде всего прославлялось имя Бога Живого. Второе. В храме должна идти здравое учение, Звучать должно Слово Божье, чтобы люди через слышание Евангелия могли приобрести живую веру. И боялись люди Евангелия, она и сила Божья на спасение всякому, кто верует. Аминь. Аминь. Слово Божье. Оно должно доминировать, оно должно быть в центре. Это слово изменило меня. Это слово изменило вас, дорогие друзья. Это слово воскрешает, поднимает людей. Оно дает вечную жизнь. Ибо в начале было Слово, и Слово было у Бога, и Слово было Бог, и Слово стало плотью, то есть Иисус Христос – это воплощенное Слово, которое умер за нас. Итак, дом молитвы, который мы сегодня будем посвящать, он построен для славы Божьей. Посвящать, здесь написано, как они это совершили. И сказал, стал он пред Всем собранием Израиля он воздвиг свои руки к небу и сказал «Господи Боже, Израиль, нет Бога подобного тебе ни на небе, ни на земле. Ты хранишь завет и милость к рабам Твоим, ходящим пред Тобою всем сердцем Своим. И ныне, Господи Боже, Израиль, исполни рабу Твою Давиду, отцу моему, что Ты сказал ему». И ныне, Господи Божий Израиль, да будет верно Слово Твое, которое Ты изрек рабу Твоему. Поистину, Богу ли жить, э, Богу ли жить с человеком на земле? Если небо и небеса небес не умещают Тебе, тем менее храм этот, который построил я. Но призри на молитву раба Твоего и на прошение его, Господи, Боже мой, услышь воззвание и молитву Который раб Твой молится пред Тобой, да будут очи твои отверстия на храм этот, днем и ночью, на место, где ты обещал положить имя, имя Твое, чтобы слышать молитву, которую раб Твой будет молиться на месте этого. Услышь моление раба Твоего и народа Твоего Израиля, какими они будут молиться на месте этом, услышь место обитания Твоего с небес услышь и помилуй. Итак, третье, для чего мы приходим до молитвы. Первое, это благодарить Господа, поклоняться Ему в Духе и истине, всем сердцем своим. Это приятно Богу. Второе, я уже напоминал, это учиться у Слова божье слушать и жить по Слову. Третье, дом, дом Хан Божий, он предназначен для великого священного действия, для молитвы. Дом мой наречется домом молитвы для всех народов. Дорогие братья и сестры, какая привилегия, что каждый человек, как бы он ни был беден и слаб, Он имеет право, он имеет возможность слонить колени свои и молиться к Богу всемогущему. Он имеет право взывать Богу. Он имеет право назвать Бога своим отцом. Не где-то Бог далеко-далеко. Может быть, слышит, может быть, не слышит. Может, Он есть, может, Он Его нету. Это не вера. Вера говорит твердо и убежденно. Я знаю, Искупитель мой жив. Я знаю, Он слышит молитвы мои. Он создал тебя и меня. И ради нас Он отдал Сына Своего Иисуса который сегодня созидает свою возлюбленную церковь. Итак, большая привилегия для людей молиться. Многие люди, которые упустят шанс молиться эту жизнь и прийти к Богу с покаянием, они будут молиться потом. Они будут взывать, но никто их и молитвы не услышит. Так говорит Библия. И будут стучать и говорить, услышь нас, открой нам, и я скажу им ответ. Я никогда не знал вас. Почему не знал? Вы не знакомы для меня. Поэтому сегодня время амнистии Божьей, время знакомства с Богом, время хождения с Ним, чтобы Он стал твоим и моим другом. И когда придет время встречи с Ним, Он никогда не скажет, что я не знаю вас, потому что Он жил в нашем сердце, Он делал наши руками, он говорил нашими устами, Он смотрел нашими глазами, Он плакал через нас, Он делал доброе дело через свою церковь. Хвала Иисусу, Он жил, Он двигал нами Духом Своим и Словом Своим. Это такие три важные вещи и четвертые. Дом молитвы ⁇ это место, где совершается тайна роста церкви Христовой. Когда мы общаемся друг с другом, мы созидаем друг друга. Вот почему брат знает силу общения. Он хочет развеять. И говорит Иисус Петру, сатана молил, простил, чтобы вас сеять как пшеницу. Есть так написано. Но я молился о тебе, чтобы не поскудела вера твоя. Когда мы общение, мы учимся друг от друга. Мы помогаем друг другу. Мы молимся друг за друга. Мы благословляем друг друга. Мы поддерживаем друг друга. И как в теле много членов, но все работают под одной головой. Она глава Иисус Христос. Это сила. Единство это великая сила. Поэтому в церкви именно это совершается великое священное действие, что люди верующие, они начинают чувствовать локоть друг друга. Они имеют чувство. Не просто родственные чувства. Он мой брат, сестра по плоти. Нет чувства духовные выше чувств родственные. А мы? Аминь. У нас есть родственники и неверующие. Мы их любим, мы молимся о них, мы им делаем добро, мы им говорим, чтобы они покаялись, но они нам не так близки, как близок брат и сестра, которые это кровью Иисуса и записано имя, которое на небесах. Это четвертый. И пятый. Здесь, на этом месте, Церковь Христова, должна готовиться к встрече с Иисусом Христом. Здесь мы черпаем силу, черпаем у это нас это вдохновение, чтобы отсюда мы шли и были и светом, и солью, и Его свидетелями. Сегодня этот поселок нуждается в искренних молитвенниках, нуждается в искренних людях, которые бы стали проломы я впервые приехал в этот поселок. Мы остановились там, возле этого знака, где написано «Судьба безводная». Мы остановились. Мы посмотрели на этот поселок. Что-то ему нужно, этому поселку. Что-то нужно ему. Какую-то искру благодати. Нужно какое-то оживление, чтобы эта мрачность ушла. Куда приходит Иисус, мрак убегает. Куда приходит Иисус, там все поднимается. Даже природа станет другой. Даже улицы самые другие, там, где будет царствовать Господь Иисус Христос. Поэтому пусть Бог благословит всех вас, и мы будем сейчас молиться и посвящать этот дом для славы Божьей. Посвящать это обозначает его строение. Сюда были вложены многие средства, и мы благодарны братьям, которые сегодня есть среди нас, которые много поработали, жертвовали молились и совершилось буквально через два с половиной месяца. Слава Иисусу! Слава! это Он побуждал. Это Он двигал братьями и клал на сердце делать это доброе дело. И вот все окончено. Это дом окончен. Его делали люди. Все делано руками человеку. Но сегодня мы совершим молитву и отдадим его во власть Иисуса Христа. После нашей молитвы это будет собственностью Иисуса Христа. А он с великой любовью отдаст аренду Свои возлюбленной церкви. Он даст пользование вам, чтобы вы на этом месте могли его познавать больше и глубже. Любить Его больше и глубже, наполняясь этой любовью, чтобы могли другим сказать, как прекрасен и велик наш Господь. Стоит если вы такому Богу, не так ли? Мы посещаем, то есть мы его отделяем от всех строений, которые есть сухобезводные. Здесь есть и больница, и школа, и лагеря, еще и действуют, и жилые дома. Все здесь есть. Но нет дома молитвы, и вдруг он построен. Его предназначение есть особое. Это будет и духовная больница, это будет и духовная школа, это будет и духовная столовая, где вы будете кушать от стола Господня. И здесь мы будем возрастать в вере, как говорит апостол Петр, возлюбите чистое словесное молоко, дабы вам возрасти на спасение. Посвятить это означает отделить и отдать чье-то распоряжение. Мы ее подаем в распоряжение Иисуса Христа. Этот дом не для каких других целей, только для молитвы, только для славы Божьей, только для Его Церкви, только для того, чтобы здесь он был прославлен и здесь возрастал и назидалась церковь Христову. Поэтому я приглашаю сейчас всех братья Смотрителей выйти сюда наперед. Братья Словителей, мне прошу стать посетить нашего возлюбленного представителя власти, вам потом дадим словом, готовьтесь, братья правителями же, так танки, сюда. Один уверх, ты брат назад свершить молитву, потом я покончу. Вся церковь будет молиться и поддерживать нас этой молитвой. Прошу братья, молимся. Господа Господа должен быть построен до полиции. Господи, то что ты делаешь? Ты посланства, ты послан работников, строителей, ты по событии голоса Я очень благодарен за это, Боже. Боже, благодарю тебя за тех, которые мы положили свои строительство, строительство приобретение материалов на этом домолитве. Я благодарю тебя за администрацию этого поселка, что без препятствий. Дети ты совершили, и окончательно снизу. Снова тебе. А теперь призываю и святое на эту церкву, на этот посел. Десятилетий тому назад, здесь были совершены молитвы в этом поселке. Здесь были страдальцы, свидетеля твои. И ты услышал их мольбу. И ныне помог нам детям их построить этот дом. Я славил Гимню Твоего. для радости церкви твоей. для спасения еще многих, кто в этот молитвенный дом. Умоляй тебя, Отец. стране. Благодарю Тебя, Господи, за всех, кто строил, кто жертвовал, кто молился, кто размышлял, кто ревновал, и собственно, Господь, будь властелином этого дома, будь хозяином этого дома, и пусть в этом доме радуется и растет, и умножается церковь Твоя возлюбленная, которую Ты хочешь умножать и укреплять и украшать Твоей благодатью и в скором времени восхитить ее на небеса. Благослови этот дом! Благослови этот дом! И благослови церковь Твою, будет собираться в этом доме. Он Твоя собственность. И мы посвящаем для Тебя. И благодарим Господь, пусть на этом месте будет услышана молитва народа Твоего. Пусть на этом месте исцеляется души от греха. Пусть на этом месте исцеляется больные тела. Пусть ухо Твое будет наклонено, чтобы слушать и помогать народу Твоему. Благодарим, славный, посвящаем для Тебя во имя Иисуса Христа. Аминь. совершить следующее. По милости Божьей здесь совершалось строительство, практически оно уже закончено, и сегодня от имени всех тех, кто жертвовал, кто молился, кто трудился, я хочу передать пастору вашей церкви, брату Анатолию Варлычеву, эту чашу и эту тарелку, на которых лежат ключи этого дома. Молитвы. Нашего здесь нет. Ничего мы сделали во имя Господня. Когда-то брат Анатолий сказал, ну мы думаем, как это может быть? Я говорю, брат Анатолий, если даже вы не согласитесь, то Господь это сделает. Мы просто вручим вам ключи и уедем отсюда. В память о тех, кто ценой собственной жизни доказал, что он воистину христианин, что он любит Бога, что он желает служить ему, и кроме Бога у него нет высшей цели. Да благословит вас Господь, брат на своей. Это дар во имя Иисуса Христа. И пусть как сегодня, братья говорили, это служит только для Господа, для славы Его. Слава Богу. Но я в свою очередь хотел бы от всей души, от лица нашей церкви поблагодарить всех, принявших участие в этом строительстве. Но особенно хотел бы отметить брата Николая, он там дыряв стоит скромный, так его никто не видит. Виктора Николаевича, которые не раз и не два к нам приезжали, очень много вложили усилий, заботы, переживаний в то, чтобы все это было сделано. Очень хотелось бы благодарить наших друзей, которые стали нам очень любезны и близки. Первой бригады, второй и третьей. Не хочется даже расставаться, это искренне, братья. Я говорю, что не только двери этого дома, но и наши сердца будут всегда открыты для встречи с вами. Помните об этом и скажите. Вашим землякам, что мы сердечно благодарны всем тем, кто принял участие в молитвах, в строительстве, в том, что пожертвовали для строительства этого молитвенного дома. Да воздаст вам всем наш всемогущий Бог по его великой милости. Да благословит и вас Господь и наполнит этот дом спасенными душами. Это подарок церквей Украины, христиан для Ивановской. Это подарок от наших друзей, братьев и сестер, которые проживают в рассеянии за границей. Это подарок от Господа для поселка Сухобезводный. На связи с Господь. Мы будем петь псалом общим петь.